Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Уже совсем скоро в двери наших домов постучится Новый год. А вы заметили, что перед Новым годом всегда происходит нечто особенное, а называется оно предвкушением предстоящего праздника. На несколько дней словно открывается какой-то портал в другое измерение. В этом тайном измерении все намного спокойнее, тише, мягче и уютнее. Вспоминая свои детские новогодние праздники, мы всегда вспоминаем истории. При мысли о том, что для нас Новый год, мы не только обращаемся к отдельным воспоминаниям, но и анализируем нашу жизнь в целом. И мы являемся наследниками уже давних традиций, которые формируются по мере нашего взросления. И, конечно же, наша собственная история развивается и влияет на тех, кто нас окружает, становясь таким образом частью нашего большого наследия. Традиции, которые созданы до нас и которые мы создаем у себя дома вместе со своими родными, становятся частью нашего наследия. История Нового года — это часть нас самих. Так как не в канун Нового года, мы можем окунуться в спокойное размышление. Мы весь год стараемся жить в настоящем, решая свои насущные заботы. А Новый год всегда вдохновляет открыть свои шкатулки воспоминаний, и, возможно, даже появится желание записать какие-то из них в красивый дневник. И каждый пример можно начать со слов «Тот Новый год, когда…» и записывайте, пока примеры не закончатся. Постарайтесь быть как можно точнее, припоминая счастливые и позитивные моменты, даже если какие-то сложности и плохие воспоминания невольно вырываются вперед. Стоит всегда помнить, что бывают такие моменты, когда выбраться из нелегкой ситуации нам помогает смех, какой-нибудь добрый поступок или неожиданное событие. В такие моменты мы открываем дорогу радости.
Думаю, именно эта радость и предвкушение отражены в самом слове «новогодний», таким шипучим и искрящимся, как праздничный бенгальский огонь. Попробуйте в этом году ненадолго прервать праздничные приготовления. Вспомните прошлое, насладитесь настоящим и начните возвращать надежду на будущее. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be, which inspire your helpless song? Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. See him in a mangle, whom the choirs of angels praise. Mary, Joseph, lend your aid, while our hearts in love we raise. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. В этом году на новогоднем столе у нас обязательно будет запеченная цветная капуста. Мне понравился этот рецепт, и когда я его первый раз приготовила, я даже не ожидала, что получится такое великолепное праздничное блюдо. Подробное описание рецепта вы можете найти на моем сайте. Ссылку на рецепт я оставлю в описании под этим видео. Действительно, это настоящая находка для тех, кто соблюдает пост, а возможно и вовсе отказался в своей жизни от продуктов животного происхождения. Благодаря оригинальному сочетанию специй и других маленьких секретов капуста приобретает по-настоящему яркий праздничный вкус. Именно канун Нового года творит настоящие чудеса и привносит в дом ароматы и ощущения предстоящего чуда.
Чтобы Новый год по-настоящему принес радость, мы должны быть честными с самими собой и определиться и решить, кого мы на самом деле хотим видеть рядом. Определив этот круг, мы сможем в полной мере почувствовать истинную связь, наслаждаться общением, проведенным вместе временем и, конечно же, показать, как много мы значим друг для друга. И стоит помнить о том, что не бывает идеального праздника одного на всех. Для каждого есть свой Новый год, и смотря на то, как мы воспринимаем этот праздник, какие у нас традиции, так мы его отмечаем. Возможно, кто-то отмечает его пышно, устраивая большие мероприятия, а возможно, кто-то хочет провести его в гостях с теплой компанией. Это все просто детали, которые мы выбираем каждый для себя, и стоит ориентироваться лишь на собственное чувство, то, как хочется провести этот праздник нам. Я хочу поблагодарить всех, кто поддерживал меня в этом году, кто подписывался на мой канал и всегда оставлял добрые комментарии, которые меня действительно вдохновляют и заставляют двигаться дальше в создании красоты, атмосферы. Как раз к концу года я получила такой приятный сюрприз, подарок, и мой канал вырос до 100 тысяч подписчиков. Я, конечно, никогда не гналась за подписками, но меня так радует, что здесь такое большое число людей, единомышленников, поддерживающих и разделяющих этот эстетический взгляд на жизнь, любителей спокойной, размеренной, но в то же время не лишенной красоты жизни. Я создаю эти видеоистории не для хвастовства, а для вдохновения, воодушевления других людей делать то же самое, видеть то прекрасное, что окружает каждого из нас в нашей жизни, и, конечно же, сохранять наши маленькие истории. Желаю вам счастливого Нового года и спокойного, уютного Рождества. И в завершении этого видео мне хочется сказать о том, что, наверное, самое главное в нашей жизни — это настоящая ценность хороших взаимоотношений. О том, где именно наше место, и о том, как важно внимание к самому себе, забота и умение радоваться маленьким новогодним чудесам. И я думаю, что стоит помнить о том, что самое главное, что стоит ожидать от этого праздника, это отдых, доброе общение, наполненность новыми силами и вдохновение с надеждой в сердце. И до новых встреч в новом году!